Ну что же, как всегда, настало время собрать все движения, которые мы с вами выучили, в какую-то единую связку и попробовать все это станцевать. Давайте вспомним все движения, которые мы с вами уже выучили в самбе. Это виск, это самбо-ход, ботафога, вольта вправо и вольта влево. Друзья мои, прежде чем мы соединим все движения в единую связку, я покажу вам, как после ботафоги сразу перейти на вольту. Мы заканчиваем танцевать ботафогу в этом положении. И после этого мы начинаем танцевать вольту, делая первый шаг точно так же, как ботафогу. Раз, и два, и три, и четыре. Со свободных ног мы начинаем первый шаг точно так же, как ботафогу. Пять, и шесть, и семь, и восемь. Ну а теперь мы соединим все пройденные движения в единую связку. Начинаем с виска. 8 счетов. Раз и два. Три и четыре. Пять и шесть. Семь. Восемь. Поменяли позицию. Самбо-ход. Раз и два. Три и четыре. Пять и шесть. Семь. Освобождаем руку. Партнер правую, партнерша левую. Ботафога. Раз и два, три и четыре, пять и шесть, семь, восемь. Меняем направление. Вольта. Раз и два, и три и четыре, пять и шесть, и семь, и восемь. И эту вариацию мы будем танцевать с вами по линии танца. Нам не хватает одного, нам не хватает музыки. Поехали! И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, а два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два. Поменяли самбо-ход. Ботафога. Вольта. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Сначала. Оп. Поменяли позицию. Самбо-ход. Ботафога. Одна. Раз, два, три. Вольта. Раз, два, три, четыре. Самбо-ход. Как настроение? Супер. Друзья, как у вас настроение? Получилось? Что такое? Не сразу получилось? Ничего страшного. Пробуем, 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 отрабатываем. Мы прошли с вами самые основные движения самбо. Я очень надеюсь на то, что вы хотя бы немножко влюбились в этот танец. Поверьте, он заслуживает этого.